Ой, снимает. Все, теперь снимает. Ёбаный пылесос. Я думал, он телефон, а он пылесос китайский. Ай, пылесос китайский. Короче, ну так, хватит нам. Он через раз вообще снимает. Ну, подтупливает, да? Ну, понятно. Китайский, чё? Не судьба нам с тобой снять видео, как костер распалим. Но... Палим. Что вы не палите, паленщики? Шасть, теща, шасть. О, Егора повезла. Вот сволочь, да? Около костра сижу, зажигалку подкуриваю. Хватит, блядь, китайские руки. А можно не материться? Для камеры. А мне вот. Я ж колхозник, мне можно. А ты-то не ной. Цыц, Рекс. По-моему, ему надо. Блядь. Давай. Сейчас. Ну и сиди голодная. Везите его куда-нибудь. В Гагры. И тебе тоже сесть надо. Мне тоже надо, что тебе тоже надо туда сесть. Не, я их просто катал вдвоем на одних санках. Ну вот я все говорю, садите и везите. А мама Нина снимает, как дети катаются. А мы в Сомали как катаемся? Что, ну сейчас? Фу. Кошку боишься, да? Фу. Ну сейчас поедем. Ой, Оля, смотри, какой костер будет сейчас. Ну, сало-то несите. Давай. Несите. Неси сало, будем жарить сало, значит. Так, а там еще топора возьми наверху. На чем ты не Покажи ему. Вот тоже будет кататься. Ну давай, Оля, я тебя посажу, а Егора сверху. И пойду за салом. Ну сейчас папа будет катать вас. Пап, Ну иди нифига, катай. скажи, кабан уселся. Да? Егорка. Ну вот, значит, и готов костер. И что, баба будет катать? Не, сейчас папа идет катать. Бабе нагрузки никакой нельзя. С маленькой баба, блядь. Бабо, бабе, бабо. Вот и костерок готов. На дворе у нас 24 февраля. Тепленько так. -5 всего. Вообще аномально тепло для Сибири. Как-то, ну... Вот решили, так как выходные, посидеть, сальца пожарить. Сейчас маленько костерчик разгорится, будем сало жарить. Вот больше всего люблю смотреть на огонь и на как работают другие. Ну, в общем-то, серию про сало будет следующей.